Автор Сергей Алексеев. Зоя. С сизой лентой на запад бежит шоссе. Мчат по шоссе машины. 85-й километр от Москвы. Присмотрись налево. Мраморный пьедестал. На пьедестале застыла девушка. Связанные руки. Гордый. Открытый взгляд. Это памятник Зои. Зои Космодемьянской московской школе. Когда враг стал подходить к Москве, она вступила в партизанский отряд. Девушка перешла линию фронта и присоединилась к народным мстителям. Многие жители Подмосковья против фашистов тогда поднялись. Полюбили в отряде Зою. Отважно приносила она все тяготы и невзгоды опасной жизни. Партизанка Таня. Так называли в отряде Зою. В селе Петрищева остановился большой фашистский отряд. Ночью Зоя проникла в Петрищева, перерезала телефонные провода и подожгла дома, в которых остановились гитлеровцы. Через два дня Зоя снова вернулась в Петрищева, но враги схватили юную партизанку. Допрашивал Зою сам командир дивизии, подполковник Рюдерер. Кто вы? Не скажу. Это вы подожгли дома? Да, я. Ваши цели – уничтожить вас. Зою начали избивать. Требовали, чтобы она выдала своих товарищей. Сказала, откуда пришла. Нет, не знаю, не скажу. Нет, отвечала Зоя. Ночью Зою подвергли новым мучениям. Почти раздетую, в одном нижнем белье, ее несколько раз выгоняли на улицу и заставляли боссы уходить по снегу. И снова, скажите, кто вы, кто вас послал, откуда пришли? Зоя не отвечала. Утром Зою повели на казнь. Устроили ее в центре деревни на деревенской площади. К месту казни согнали жителей. Девушку повели к виселице, поставили на ящик, набросили петлю на шею. Последняя минута, последний миг молодой жизни. Как использовать этот миг? Как остаться бойцом до конца? Вот комендант приготовился дать команду. Вот занес руку. Но остановился. Кто-то из фашистов в это время припал к фотоаппарату. Комендант приостанился. Нужно достойным получиться на снимке. И в это время, товарищи, не бойтесь! Звучал голос Зои «Будьте смелее, боритесь, бейте фашистов, жгите, травите!» Стоявший рядом фашист подбежал к Зое Хотел ударить, но девушка оттолкнула его ногой «Мне не страшно умирать, товарищи!» Говорила Зоя «Ведь это счастье — умереть за свой народ!» И чуть повернувшись, прокричала своим учителям «Нас двести миллионов! Всех не перевешивайте!» Комендант дернулся, подал рукой команду. Минское шоссе, 85-й километр от Москвы. Памятник героине, люди, пришедшие поклониться Зои. Синее небо, простор, цветы.